Ебать его в рот! Ты это снял, блядь? Да. Сука, блядь! Ай, блядь! Ебучий городовой нахуй! О, сука, блядь! Блядь, ребят, мокрые дрова, мокрый ебучий снег. Не получается, блядь, чтобы оно горело без вливаний бензиновых. Антон, дрова давай. Лесник не пришел, нас бы в рот бы не отымел за этот костер, блядь. А то весело будет. Антон, рот готов подставить? Не готов. Плохо. Твой рот леснику бы. Будешь пассивным перед лесником. Как Богдан. Таким же пассивным, как друг Богдан. Он пидор пассивный просто. Он как друг? Уже не друг, наверное. Раз пидором стал, такой же он мне друг. Пассивом быть это плохо. Активом тоже. Северноафриканский горилл, блядь. Пытаемся срубить ветку. Ебаться в рот. Вот, блядь, топорик, пила, блядь. Давай нахуй. Да что ты делаешь? Ты, блядь, на канате лазил. Давай, горилла. Ногу туда повыше. Ногу повыше поставь. Вот, красава. Доказать, что ты обезьяна. Доказывай. Потому что собаки на обезьяну лают. Давай, обезьяна, залезай, ёб твою мать. Руфер, блядь. Залупер. Ты мне нос разъебал. Бля, пацаны, эта обезьяна мне нос разъебала, когда падала. Молодец.